Всем здравствуйте! Рада вас приветствовать, мои дорогие зрители, подписчики и гости моего канала. С вами Наталья Даудова. Я врач-кардиолог, эксперт по кардиореабилитации, и сегодня поговорим о храпе, а именно о синдроме обструктивного апноэ сна. Почему так важно обратиться за медицинской помощью, если вы или ваши близкие страдаете храпом с остановками дыхания? Где храп и где кардиолог, спросите вы? Но в настоящее время доказана взаимосвязь между храпом с остановками дыхания и заболеваниями сердечно-сосудистой системы. В частности, синдром обструктивного апноэ сна увеличивает риск смерти от сердечно-сосудистых заболеваний, от инфаркта и инсульта. Увеличивается риск возникновения инфаркта миокарда, необходимости в операции аортокоронарного шунтирования, операции стентирования коронарных артерий. Синдром обструктивного апноэ сна приводит к увеличению артериального давления. И артериальная гипертония в этих случаях часто носит рефрактерный характер, то есть она не поддается лечению или слабо поддается лечению. И нам приходится назначать пациенту много лекарственных препаратов, чтобы снизить артериальное давление. Также характерно повышение давления в ночные часы, когда в норме оно должно спускаться. А при храпе, когда остановка дыхания происходит, давление может резко подскочить, значительно превысить цифры дневного давления. Также при этом увеличивается нижнее диастолическое сосудистое давление и уменьшается разница между верхним и нижним артериальным давлением. При синдроме обструктивного апноэ сна увеличивается риск развития аритмий, в том числе жизнеугрожающих желудочковых нарушений ритма, желудочковой тахикардии. Увеличивается риск возникновения фибрилляции и трепетания предсердий, что в свою очередь при фибрилляции происходит неравномерное возбуждение мышц предсердий. Предсердие как бы сокращается, каждое предсердие, вернее, каждое мышечное волокно сокращается в своем ритме, и вот кровь взбалтывается, что приводит к тромбообразованию. А тромбы из левых отделов летят в головной мозг, увеличивается риск ишемического инсульта. Также, когда снижается концентрация кислорода в крови, происходит кислородное голодание всех клеток нашего организма, в том числе клеток сердца, которые ответственны за выработку импульса для сердечного сокращения. И вот при остановках дыхания может наблюдаться и остановка сердца, причем значимая, за счет синоатриальной или атриовентрикулярной блокады. И когда мы проводим обследование, пациенту вешается аппарат, который считает электрокардиограмму, плюс датчик, который наблюдает за движениями грудной клетки, прослеживается взаимосвязь между остановками дыхания и возникновением синоатриальной либо атриовентрикулярной блокады, остановки сердечной деятельности. При синдроме обструктивного апноэ сна происходит гормональный дисбаланс, нарушается выработка большинства гормонов, тестостерона, мужского полового гормона, что приводит к снижению либидо, к импотенции. Уменьшается выработка соматотропного гормона, гормона роста, а у взрослых его нехватка приводит к ожирению. Ожирение приводит к прогрессированию синдрома обструктивного апноэ сна, а он в свою очередь приводит к прогрессированию ожирения. Такой получается замкнутый круг. Ожирение при синдроме обструктивного апноэ сна, так же как и артериальная гипертония, носит рефрактерный характер. То есть, что бы человек ни делал, не садился на диету, не занимался физическими нагрузками, вес ему сбросить не получается за счет того, что происходит нарушение гормональных систем регуляции, нейрогормональных систем регуляции, что именно приводит к ожирению. Также при синдроме обструктивного апноэ сна происходит выброс свободных радикалов, происходит увеличение воспалительных реакций, в том числе в сосудах, что влечет за собой выраженность и прогрессирование атеросклероза. Когда человек храпит, он немножко вздрагивает во сне, происходит всхрапывание, вздрагивание и микропробуждение в коре головного мозга, что приводит к активации симпатической нервной системы. Выбрасываются в кровь гормоны стресса.
Повышается артериальное давление, учащается частота сердечных сокращений, выбрасывается глюкоза, инсулин, что приводит к нарушению толерантности к углеводам, к инсулинорезистентности и сахарному диабету. У людей с сахарным диабетом, у 70% людей с сахарным диабетом наблюдается синдром обструктивного апноэ сна. Также происходит выброс глюкокортикоидов. Глюкокортикоиды также увеличивают выброс глюкозы. Нарушение углеводного обмена, нарушение нейрогуморальных систем регуляции, нарушение сердечной деятельности – это все происходит именно из-за синдрома обструктивного апноэ сна. Как же его выявить? Человек жалуется на дневную сонливость, усталость, быструю утомляемость, на высокое артериальное давление, которое не поддается лечению. И на то, что он может проснуться от чувства нехватки воздуха, от того, что он храпел, он понимает, что он захрапел, и из-за этого он проснулся. Бывали ли у вас пробуждения за счет того, что вы храпели? И вот, основываясь на всех этих жалобах, на всех этих моментах, мы решаем о необходимости исследования. Исследование такое большое проводится в стационарных условиях, где к пациенту крепится множество датчиков, считывающие содержание кислорода в крови и скорость потока воздуха из носовых путей, двигательную активность, электрокардиограмму, электроэнцефалограмму. Но не во всех городах есть возможность такого обследования. И вот чаще всего распространены аппараты суточного мониторирования ЭКГ, где встроен датчик, который у нас считывает движение грудной клетки. И вот именно поэтому мы можем ориентироваться на том, о выраженности синдрома обструктивного апноэ сна. И в этом случае, если у вас его выявили, необходимо обратиться к сомнологу, специалисту, который занимается нарушением сна. Лечение синдрома обструктивного апноэ сна заключается в СИПАП-терапии или БИПАП-терапии. Это такая маска одевается, которая заставляет нас сделать вдох. За счет того, что давление меняется, человек делает вдох, и, соответственно, остановки дыхания не происходит. И вот именно тогда, когда СИПАП-терапия или БИПАП-терапия, стабилизируется артериальное давление, стабилизируется вес. К сожалению, даже снижение веса, значимое снижение индекса массы тела не приводит к тому, что не убирается этот синдром обструктивного апноэ сна. Приходится пользоваться именно СИПАП-терапией. Не всем, к сожалению, СИПАП-терапия доступна по материальным составляющим. Пишите комментарии, задавайте свои вопросы, предлагайте темы для следующих обсуждений. Буду рада на них ответить. Всем спасибо за внимание.